Короче, здоровчик, ребятки. Мы там, помните, снимали первую часть. Мы там нашли костер и нашли стрелки. Они ведут куда-то. Вот, это продолжение. У нас там что-то просто с телефоном произошло. И у нас выключилось. Короче, смотрите. Положи на место. Мы нашли нефть. Это все мое. Потому что я это я собрал вообще-то. Я все это собрал. Это моя. Да ты офигел. Да это я тут большую часть забрал нефти. Ага, вот эту часть я сам собирал. Ты офигел? Ложи мою часть обратно. Нефть мою положил. Так ладно, я пошутил, что это не нефть, это просто черный камень. Василина уже выходит, Саша. Ладно, я пошутил. Положи нефть. Ладно, я пошутил, это не нефть. Это просто такой камень. Ты же редкий камень, блин. Ребята, смотрите, мы посмотрели, что там. Вас, наверное, удивит. Я не буду спорить, просто погнали по стрелкам. Так, раз стрелочка, два стрелочка, Продолжение без меня. 3 стрелочка, 4 стрелочка. Кстати, Леша ушел. С Тимой играть на кладу. Он только что ушел. Вы видели его, да? Вот он только что ушел. Пошел, он уже пришел. Он на городке. Показывай. Смотрите, вот, ребята. Одна стрелочка, вторая. Ой, это уже не знаю какая. Ну, здесь, стрелочки. И знаете что? Вот я же вам говорил, там мел. Вон там. На этом костре. Вот на том костре, которая там. Там, было это. Ребята, а где стрелки? Смотрите. Ребята, идите сюда. Так, смотрите, ребят. Вот стрелочка, и тут прерывается связь. Смотрите, ребят, тут больше нет. Ребят, Смотрите, только там есть. Почти. Почему вот тут нету? Я не знаю. Вот. Покажи стрелочку. Вот, смотрите, Вот ребята. стрелка. Ребята, вот стрелочка. ты как снимаешь, они видят. Вот. Ребята, тут еще одна стрелочка, смотрите. Нас вообще шокировало, что там находится. Так, Леха, он же ушел, да? Жаль, что он увидел, конечно, но потом ушел. Его шокировало. Ребята, вы готовы? Я пока что не буду показывать, что там. Смотрите, тут стрелочка. И смотрите, тут кукла лежит. Взволошенная, без руки. Тут на ней лежали камни, кстати. Мы убрали. Ребят, мы не понимаем, что это за кукла, почему у нее... Дай мне. Почему у нее нет руки, тут какие-то дырки, я не понимаю, почему. Дай посмотреть. Танцует вроде хорошо. Катайка. Дай, пожалуйста. Танцуют все. Танцуют все. О, вот, кстати, Леха вернулся. Леха, скажи ребятам привет. Ладно, ребята, вы были на канале Семен Про. Сегодня произошла мистика. Мы хотели следить за Лешей, но получилось другое. Мы нашли вот эту куклу. Угу. Ладно, ребят, вы были на канале Семен Про. Всем пока-пока. С нами была сегодня Даша. С нами был сегодня Леша. С нами была Василинка, и там был Ваня и Варя. Но они ушли куда-то, не знаю. Короче, всем пока.